Ну чё, привет, Андрюша здесь. У нас сегодня клапана на очереди. Клапана! Смотрите, пришли клапана наконец-таки. Вот они. Это один контур. Блочок. Будет еще второй такой же. Здесь 4 клапана. 2 впуска, 2 выпуска. Соответственно, на жопу ставлю пока двойной такой клапан. К нему вот такой китайский блочок. Я уже его распаял, как мне нужно. Дома распаивал, сидел. Вот управление. Вот вверх-вниз будет вот так вот. Типа перед, зад, вверх-вниз, вверх-вниз. И все. Вот сейчас я буду ставить только вот две эти кнопки юзать. Вверх-вниз будет жопа у меня. То есть я, грубо говоря, распаял его так, что нажимаю на кнопку и подается напруга именно вот на штырек какой-то здесь из этих, на B. Вот у меня B. Нажимаю, вот здесь подается, напруга идет сюда на клапан. Клапан открывается и в него загоняется воздух, если нажимаю вверх. Если нажимаю вниз, срабатывает D, естественно. И такой другой клапан срабатывает и спускает воздух из подушки. То есть вниз-вверх, вниз-вверх. Класс, сейчас будем это всандаливать. Это будет удобно. Давно мечтал о клапанах и кнопке. Это самый прикол же. Это же, блин, самый прикол. Баловаться вниз, вверх, вниз, вверх. Еще представляете прикол какой? Углекислоты новый баллон. Задоначенный можно считать. Представляете? После предыдущей серии с пирога, где я сказал, что углекислота кончилась. Мне тип один, бах, короче, на карту такой кидает 500 рублей, говорит. На углекислоту. Я такой, уа, погнал, короче, заменил баллон на полный новый. Так что я теперь заварить могу, у меня там кое-что надо подзаваривать. Короче, пацану респект вообще, класс, задонатил мне, считаю, углекислоты. Как его там, то ли Сергей, то ли Сергеевич какой-то там, забыл. Респект. Короче, мы сейчас будем всирать клапана. Для начала их надо прикрутить. А куда их тут кинуть? Ну, короче, надо прикрутить клапана. Сейчас будем прикручивать. Так, разбираюсь. Ни хрена непонятно с клапанами. Где здесь впуск? Где здесь выпуск? Блин. Где здесь какие дырки? Вообще ничего не ясно. Не могу понять. Сейчас надо как-то тупо методом тыка, блин. Сувать куда-то компрессор, куда-то подушки и понимать, где, блин, чё. Но так как я уже здесь час ракую, что-то жрать захотелось, так что бичингую, блин. Вот так вот, бичингуем, малец. Найс! Еще будут датчики вот такие потом. Это, короче, датчики давления. Их, короче, буду всовывать здесь на каждую подушку. И он будет показывать вольтаж, который я выведу потом на такие маленькие электронные вольтметры, поставлю в салоне. И буду мониторить, какой уровень, чисто по вольтажу, так вниз, вверх смотреть буду. Ну, короче, они, датчики эти, дадут шанс мониторить, какое давление в подушках. Чтоб тут же его вниз-вверх делать, если надо. По надобности. Помидорку жаль не взял сегодня. Вот это вообще жаль. Эх, блин, чё? Продолжаем. Вот, короче, смотрите. Работает уже, слышите, цыкает. Вот. Вот это D я сейчас подключил сюда, вот к этому. И пытаюсь понять. Куда чё, ёб твою мать. Ха-ха. Класс. Дед-эксперт что-то не приехал еще сегодня. Видать, с бабкой тусуется где-то. Так, аллилуйя, не прошло и еще часа, как я разобрался наконец с этими сраными дырками. Нашел, где вот
блядь. Сифонит. Сейчас буду все перегерметизировать. Нашел, где вот подушки подключаются, где выпуск-впуск. Нашел. Срань господня. Вот теперь цените. Так, вот смотрите. Жопа. Поднимается вот эта сторона. И опускается. И также та сторона. Чик. Огонь. Сейчас покажу сзади. Я тут и компрессор, да? Да? И как? Снимает? Все работает. Наладить осталось. Все. А как снимает? Ну в плане там сейчас загерметизировать все это нормально, закрутить все нормально. Да. И все, по идее. Все. Работает. Ездит? Вот так вот. Дид оценил. Ну не эксперт, а другой дид. Прикололся. С такой вот системы. А я сейчас тут все загерметизирую и поеду домой прикалываться. Мистер Муску веселей, в доме быстро, 2 раза быстрей. О, бля, сифонит он там. Герметизация, кропотливая работенка. Тут надо наматывать, крутить и смотреть, пшикать потом. Иначе будет день сифонить чуть-чуть и все, испортит всю малину. Будет сдувать. Ну здесь все нормас. Так, одно место завалил. Далее продолжаем здесь. Кончилось, прикинь. Убил фомленту, но у меня есть еще запасы. Где мои запасы фомленты? Не дай боже, нет. У меня дома, наверное, она. В смысле? В смысле фомлента кончилась? Алло. Бля. В смысле? Охренеть! Ну все, я встрял. Бля. Ну мне осталось вот загерметизировать и вон там еще одну. Все. Блять. Может попробовать изолентой? Ну-ка чекну изолентой. Даже не зайдет сюда с изолентой. Это срака вообще.
А он даже не залезет. Блин, у деда взял изоленты, короче, старой. Вот такой. Советской. Сейчас попробую ею. Она, конечно, не как пластик, как ткань, но может тоже получится загерметизировать. Не, по-моему, это дело труба. Да говна барахла, блядь. Ёбаный рот, блядь, иди нахуй. Блядь, так попробую, как получится. Так, проверка. Так, ну все, кое-как вроде загерметизировал остатки. А это все на помойку, нахуй. Получается такая тема. Я сейчас вот эти все 4 канала забил на задние подушки, соответственно. Левая вверх-вниз, правая вверх-вниз. А потом, когда еще поставлю передок, тогда объединю зад вверх-вниз, перед вверх-вниз. Ну, короче, это сейчас не принципиально. В общем, вот такая тема получилась, да? Вот они, клапана, клапанчики. Это я вдувал гаражным компрессором. Вдувать буду, соответственно, вот этим. Сейчас вот сюда прикручиваю вот этот. И вдуваю через обратный клапан вот этот, и все. Вот он блок, значит, китайский брелок беспроводный, да? Сейчас я тут все соединю как следует. Это сейчас на стяжке все повешаем здесь. Так, поэлегантнее все тут присрал. Вот здесь клапана, здесь этот блок висит. Нормально. Так, вот идет шланг, его надо тоже на стяжку. Так, ну получается под капотом все. Прибрался, запилил красиво, роскошно. Вот это сделаем вот так. Все. Завожу. Завожу. Так, включаю компрессор, пошел и качаю по духе. Сейчас качаю эту. О, идет отлично, вообще найс. Убираю хернюшку. Сейчас качаю вот эту. Идет. Убираю эту хернюшку. Все. И что имеем? Плохо ловит. Класс. Вообще отлично. Элегантно. Какой звук вообще грамотный. Че, класс? О, найс. Иху. А та сторона? Та сторона вот. Здесь я сильно дропать не хочу, просто там к трубе выхлопной подушка чуть-чуть на конце прилегает. Надо резануть, трубу будет.
А ну-ка посмотрим под машиной, как оно работает, смотрите. Блин, плохо ловит брелок, я так понимаю. Вот слева подушка, видите, подходит к выхлопной трубе. Поэтому не хочу сильно дропать. Ну, короче, нормас. Единственное, вот сзади отхожу уже вот сюда. И как-то порой брелок уже плохо срабатывает, что ли. Может, это батарейку заменить надо в нем, конечно. О. Блин, это ты че? Вот. Ну, короче, весело угорать. Я не могу остановиться, херней заниматься. Ладно, что, хорош прикалываться. Классно, да? Классно, да, классно. Ну ладно, что. До новых встреч, завтра продолжим, что там, туды-сюды делать, там, приваривать кое-что надо. Так что до новых встреч. Thank you.